Президент Кыргызстана Сооронбай Жээнбеков, еще будучи кандидатом на должность главы государства, заявил, что наиболее приоритетным направлением в его работе станет продолжение борьбы с коррупцией. Главная суть этой борьбы – все будут равны перед законом. В стране нет и не будет неприкасаемых. Кыргызстан не может развиваться, пока власть не будет прозрачной. Коррупция менен аеосуз күрөш башталып, коомубуздун тазаланышына шарт түзүлдү. Эртеби кечпи, уурдун өрдү түрмөдө деп эл арасында бийликке чоң ишеним жаралды. За последние годы борьба с коррупцией стала одним из главных направлений государственной политики Кыргызстана. Была принята государственная стратегия антикоррупционной политики Кыргызской Республики. В сфере предупреждения коррупции в Кыргызстане было сделано многое. Усовершенствовано законодательство, налажена координация антикоррупционной работы. Беспощадная борьба с коррупцией, начатая при Алмазбеке Атамбаеве, создала условия для очищения общества. Атамбаеве впервые был сделан шаг, что все госслужащие, независимо от их ранга, положения, они ответственны, во-первых. Во-вторых, я думаю, его большое достижение, что он убрал срок давности за коррупционные преступления. Он попытался институционализировать, да, как мы говорим, борьбу с коррупцией. То есть при нем впервые был принят закон о противодействии коррупции, где вот именно, скажем, роль руководителей, всех государственных служащих, она именно заключается в том, чтобы бороться с коррупцией. И я постоянно отмечаю, что это единственный закон, который наконец-то сказал, что политические государственные служащие, то есть министры, руководители конституционных органов, они точно так же подпадают под действие закона о борьбе с коррупцией. Борьба с коррупцией, она будет продолжена и на каком-то уже системном уровне будет вестись, потому что мы видели только начало, но практически не было инструментов для воздействия с точки зрения предупреждения коррупции. Я, например, думаю, что новый президент, он как раз в этой сфере будет работать. Будет продолжена борьба с коррупцией во всех сферах жизнедеятельности государства. Народ с большим доверием начал относиться к власти, потому что рано или поздно, но вор будет сидеть в тюрьме. Президент Сооронбай Жээнбеков пообещал, что будет ставить жесткие требования ко всем ветвям власти. Отдельные коррупционные проявления в деятельности правоохранительных органов и судебной системе вызывают недовольство и порождают критику общественности. Необходимо, чтобы в них была искоренена коррупция, и их ключевой задачей стала защита интересов граждан и бизнес-среды. Глава государства потребовал от всех руководителей силовых структур усилить работу в этом направлении. Кыргызстан изменился. Многие вопросы решены. Создана система противодействия коррупции. И проходят реформы и в системе судебной, правоохранительной власти. И те изменения, которые проходят, я думаю, что они будут продолжены и в дальнейшем. Заявление, которое Сооронбай Шарипович сказал, он объявил войну, то есть объявил войну против коррупции, против системной коррупции. И эта борьба с коррупцией будет продолжаться на тех основах, которые построены Атамбаевым. Я думаю, что Кыргызстан будет меняться. Кыргызстан будет меняться, тем более Сооронбай Шарипович — это очень опытный человек, он на всех уровнях ветви власти он проработал, и был и депутатом, и губернатором, директором госкадровой службы и так далее. Я думаю, что многие результаты будут положительными. Когда сотрудники правоохранительных и силовых органов вовлечены в коррупционную деятельность, это подрывает авторитет власти перед обществом и принципы верховенства закона. Поэтому государству необходимо разработать и внедрить механизмы, которые сделают систему правоохранительных органов бескоррупционной. Прокуратура должна вести непрерывную и непримиримую борьбу с коррупцией в государственных структурах.
структурах, стоять на страже законности и правопорядка, охранять правовые устои общества. Необходимо усилить надзор за точным и единообразным исполнением законов и борьбы с коррупцией. Состоялось рабочее совещание с участием президента Кыргызской республики Сооронбая Шариповича Жээнбекова. Во время этой рабочей встречи были обсуждены вопросы о проделанной работе Секретариата Совета Безопасности за 2017 год и были обсуждены те задачи, которые должны быть реализованы Секретариатом Совета Безопасности на 2018 год. Первое, прежде всего, необходимо отметить, что в ближайшее время, я думаю, что в феврале месяце будет проведено очередное заседание Совета Безопасности Кыргызской Республики, на которое будут рассматриваться отдельным блоком вопросы, связанные с актуальными мерами по противодействию коррупции в Кыргызской Республике. Кроме того, в 2018 году на Секретариате Совета Безопасности возложены контроль и реализация тех решений, которые были приняты в 2017 и 2016 году. В частности, среди них следует отметить, что в 2016 году был утвержден указом президента комплекс мер по реформированию системы правоохранительных органов, которые в настоящее время не до конца еще не реализованы. И мы планируем до 1 июля 2018 года провести ряд мероприятий для того, чтобы комплекс мер был реализован полностью. Отдельно следует отметить, что президент Кыргызской Республики дал поручение Секретариату Совета Безопасности отрабатывать практически каждое обращение граждан нашей республики на неправомерные действия со стороны органов государственной власти. Мы будем эти все заявления проверять, готовить на их основе аналитические справки и записки, по итогам которых будут применяться, не исключая, что меры уже дисциплинарного характера и материалы, конечно, будем направлять в случае необходимости в правоохранительные органы для дачи правовой оценки. Обратить внимание на те последние резонансные преступления, которые были совершены на территории нашей республики. Каждое резонансное преступление находится на контроле Секретариата Совета Безопасности, мониторится и будут периодически докладываться о результатах работы по раскрытию этих преступлений непосредственно Сооронбаю Шариповичу. Продолжая начатую работу по борьбе с коррупцией, одновременно необходимо приступить к следующему этапу. Не прекращая основных функций госструктур, необходимо приступить к их системной очистке от коррумпированных чиновников. Это относится к структурам всей вертикали власти, всех министерств и ведомств. Справедливость и неотвратимость наказания должны стать основополагающими принципами противодействия коррупции. Нужно ускорить перевод большинства государственных услуг в электронный формат. Информатизация управления – это в первую очередь удар по коррупции. Поэтому реализация национального проекта «Тазаком» – это архиважная задача. Будут также введены механизмы прозрачности доходов государственных и муниципальных служащих, правоохранительных, надзорных и судебных органов. Перестроить систему противодействия коррупции, внедрить новые антикоррупционные механизмы. Такие задачи поставил президент Сооронбай Жээнбеков. Благодаря бескомпромиссной борьбе с коррупцией уже происходят значительные сдвиги в построении демократического государства и положительные изменения в социально-экономической жизни страны. Необходимо приложить все усилия, чтобы Кыргызстан и дальше развивался, а народ не страдал от коррупции. Для этого все ветви власти, законодательная, исполнительная и судебная, в тесном взаимодействии должны поддержать все антикоррупционные инициативы. И только тогда можно очистить общество от коррупции.